Прислали швейную машину. Нужно сделать и установить окантовыватель. Машина рукавная с тройным продвижением. Так, ну что, распечатываем. Вот такая машина, швейная машина Typical GK2605. Так, ну вот эта вот штука для коленоподъемника. Поднятие лапки она мне мешать будет. И я беру, это открываю. Так, это нам нужно снять. Она нам пока не понадобится. Вот так вот. А это мы уже будем устанавливать на стол. Ну и вот это вот крепление прикрутим на болты здесь. В общем-то, как-то установить нужно. Подумаем. Так, ну что, смотрим, какие у нас здесь неисправности. Значит, смотрите. Я кручу шкив. Внутренняя лапка. Она еще не села на зубья. А иголка уже проколола. Она уже зашла в отверстие зубьев. Теперь смотрите. Я опускаю иголку. Вот только лапка ложится на зубчатую рейку. Вот пошло продвижение. И смотрите. В момент продвижения у нас несоответствие зубьев, продвижение зубьев и продвижение лапки. Трещит, проскакивает. Вот видите, верхняя лапка, она притормаживает, она опускается слишком поздно. Смотрите, видите, вот кончик заходит в игольную пластину, кончик заходит в зубья, и лапка должна опуститься. И совместно они должны продвигать материал. Здесь зубчатая рейка, она эллипс не делает, она не опускается ниже плоскости пластины. Вот так вот получается. И вот из-за этого получается вот этот вот скрип. Видите? Нагрузка и шкив крутится туго. Вот это вот действие, ну, выполнено, вот эта вот регулировка выполнена неправильно. Значит, нам нужно отрегулировать эксцентрик продвижения. И также я посмотрел, носик челнока выставлен тоже неправильно. Носик челнока вот здесь вот подбит, здесь заусеница, ну и носик челнока очень далеко от иголки. Мало того, что он далеко от иголки, заход слишком поздний, и носик челнока бьет вот по вот этому выступу иголки, как раз цепляет челнок. Значит, это тоже нужно все отрегулировать. Ну и в принципе сама машина, она практически никогда не смазывалась. Сухая полностью везде. Так, откручиваем крышку. Здесь абсолютно сухое. Я так думаю, что изначально даже не смазывалось. Ну вот, даже слышно, что здесь вот скрипы идут. Так, ну что, нужно, конечно же, здесь все смазать. Масло индустриальное и 20. Значит, прокручиваем, где вращается, там и смазываем. Здесь есть точки для смазки. Значит, все нужно смазать. Так, игловодитель. На штоке игловодителя верхние и нижние втулки.
Так, вот здесь вот на плашечку удерживающую. Сюда. Здесь есть отверстие для смазки. Так, регулятор лапки можно сделать послабее, очень уж сильно внешней лапки. Так. Так, ну вот скрип происходит. Скрип происходит. Значит, шток лапки смазываем тоже сверху и снизу. И можно ее поподнимать вот так вот, разработать. Ну, машина точно масла не видала. Это не есть хорошо, прямо совсем плохо. Так, и нужно смазать вот этот шток средней лапки. Во, ну вот, смотрите, уже ушло. Но продвижение неправильно. Зуб на зуб попадает. И вот здесь вот у нас происходит смещение. Здесь даже заметно передвижение. Так, ну ладно. Так, смазываем дальше. Смазываем вот здесь вот, вот здесь вот. Так, вот здесь вот вверху есть точки для смазки. На задней стороне вот здесь вот. В общем-то, это все нужно смазать. Так, вот здесь вот ролик. На вилочке смазываем. Ну вот, уже заметно легко пошло. Так, и также вот здесь вот с этого края, здесь тоже есть специально для смазки отверстие. Так, ну это дело другое. Вот здесь вот есть сверху отверстие. Здесь как под леечку сделано. Здесь тоже нужно прокапать. И здесь вот отверстие тоже прокапать. Так, ну вот, это дело другое уже. Так, ну теперь нам нужно открыть заднюю крышку. Так, откручиваем, посмотрим, что у нас тут с эксцентриком. Так, откручиваем последний винт. Снимаем.
Так, ну что, здесь вот я прокапал фитиль, вот немного, здесь смазка пошла. Ну вот, слышите, скрип какой идет. Ну, это вот идет отсюда скрип. Ой, в общем-то, интересно. Здесь вот отверстия, они там, здесь от фитиля идут, но они не попадают на детали. О, ну смотрите, смазал, уже намного легче пошло. Так, ну и также вот здесь вот эксцентрик у нас. Здесь тоже нужно смазать. Прокапаем. Вот здесь вот есть сверху резиновая заглушка. Ее сейчас попробуем открыть. Вот такая заглушка резиновая. И туда тоже можно на эксцентрик сверху капнуть масло. Вот так вот. Ну, машина, вот смотрите, прямо легче пошла заметно. Ну и там нужно будет низ еще смазать. И также в рукаве здесь. Здесь капельку вот можно. Так, ну вот сюда вот на зубчики, значит, на зубья на наши. Здесь вот отодвинул на себя плашечку там, смазал. Вот зубья удалились от меня. И с этой стороны смазал тут, ну, буквально пару капелек. Так вот. Так, ну теперь надо перевернуть машину и смазать здесь внутри. Так, ну я открываю вот эту нижнюю часть. Вот так вот. Ну и нужно здесь посмазывать все внутри. Так, ну все, смазку закончили. Значит, вот здесь вот еще рычаг обратного хода. Вот сюда вот капельку капнуть. И вот с этой обратной стороны, вот здесь вот тоже на рычаг, чтобы он вращался. Вот так вот. Ну все. Так, ну пробуем. Смотрите, слушайте. Нигде не скрипит, не пищит. Так, ну что, теперь нам нужно сделать продвижение, отрегулировать.